Молодой следователь положил передо мной заранее открытую красную папку с материалами по делу. Смотри сюда, это материал из камер наблюдения магазина напротив. Он разложил на столе несколько снимков, где человек, похожий на меня, заходит в темный переулок. На них отчетливо видно, что ты преследовал некую Жилью УВА 1987 года рождения, с которой вы вместе работаете в стройгруз по адресу следователь осекся. Впрочем, ты и сам все знаешь. Евгений Рекутов достал из пиджака небольшую бензиновую зажигалку с гравировкой «От коллег» и закурил дорогую Макинтош, устремляя на меня презирающий взгляд. Он показательно подпер стену и предложил сигарету. «Бери, когда еще такие попробуешь? С такой статьей, может, и никогда». Последние слова он произнес еле слышно, отчего мне показалось, что ему меня жаль. Хотя в какой-то мере все так и было. Иногда лучше положиться на ощущения, нежели на глаза, ведь зрение бывает обманчиво. Статья 105. Убийство. Пункт 1. Убийство, то есть умышленное причинение смерти другому человеку, наказывается лишением свободы на срок от 6 до 15 лет с ограничением свободы на срок до 2 лет, либо без такого. Понимаешь, к чему я веду? Следователь глубоко затянулся и, приподняв штанины дорогих брюк, медленно уселся на деревянный стул. Так, давай с самого начала. Мне протянул уже наполовину выкуренную сигарету, которую я неловко поместил между двумя пальцами. Мент положил на стол небольшой диктофон и нажал на пуск. Кивнул мне, дав понять, что могу говорить. И все мои показания с этого момента будут приложены к делу. Ну, с Викой мы познакомились месяц назад, когда она устраивалась на работу. С виду симпатичная, тело стройное. Я посмотрел на нее еще тогда, думаю, блин, симпатичная деваха, надо подкатить. Она отшивать не стала, ну, слово за слово мы и пошли гулять. Я затянулся, но не с привычки закашлялся, что не вызвало у следователя какого-либо смеха. Хоть и молод, но скорее всего ни одного такого некурящего перед собой видел, приписывая ему очередное убийство или воровство. Нет, я не делал из ментов каких-то злодеев, наоборот, в какой-то мере страх перед такими, как он, заставляет остальных более брежно относиться к своей свободе, забивая болт на животное желание получить что-то попроще, чем оно достается остальным. Признайся, у тебя вот было желание что-то забрать силой или наоборот, как можно незаметнее, чтобы не вкалывать как раб ради очередной безделушки? Хотя почему как, мы и есть рабы. Так, давай продолжай. Он обхватил лицо ладонями и громко выдохнул. Дальше, я не собираюсь с тобой еще час сидеть, мне еще детей забирать. Так что глаголь в темпе. И я продолжил. С Викой все закрутилось так же быстро, как ее переезд ко мне. Прошло только 2 недели, а она уже обосновалась в моем уютном холостяцком гнездышке, обустраивая его на свой лад. Ты только представь мое удивление, когда светлая квартира стала напоминать помещение для разного мусора странного. В театрах еще название такое есть, описывает все это. Реквизит? Да, вот он. У каждого свой вкус, так что я не стал возражать, да и было в этом что-то, загадочное, что ли. Что именно ты имеешь в виду? Под мусором? Маски странные, куклы, одежда старая, будто со всего мира реликвии собрали в одном месте, и иногда даже в туалет ночью боялся сходить, так как у некоторых кукол в темноте глаза светились. Фосфор, наверное. Тоже так думал поначалу. Все бы хорошо, но вместе с Викой пришли и странные моменты, которых раньше не было. Год назад я завел себе кошку, Кирку. По сути своей спокойное животное, никогда не кричала, не царапалась. Но как только Жильева зашла в квартиру, Кирка начала выть и шипеть на девушку, если та находилась поблизости.
Ты думаешь, ревнует просто? А нет. Сколько баб было до этого, никогда так не реагировала, а тут будто на собаку. Я первое время волновался за Вику, мол, вдруг ночью глаза выцарапает, так что решил кошку на время выкинуть на балкон. И знаешь, так продолжалось некоторое время. Единственное, что еще подметил, по ночам кошка царапала дверцу балкона и голосила до хрипоты, отчего спустя несколько дней животное окончательно умолкло, а на двери появились глубокие характерные отметины. Днем Кирку я запускал в дом, чтобы погрелась, но вместо этого она до прихода Вики наблюдала за куклами, иногда издавая злобное рычание. Вике это все надоедало, и она предложила мне сдать кошку в приют для животных, обуславливая это тем, что она все равно продолжит орать, зачем ее зря мучить. И вроде все по уму. Но голос мне ее не понравился, чувствовал какой-то подвох. Нет, родная душа все-таки привыкнет друг к другу, вот увидишь. Не увидела. Спустя неделю я нахожу кошку в луже крови подле подъезда. Ты думаешь, Вика скинула? Ежу все понятно. Но все не так просто. Она домой пришла лишь спустя несколько часов и была удивлена, когда услышала про Кирку. Я тогда еще сильнее начал сомневаться в ней. Иногда бывают такие моменты, что даже искреннее удивление заочно определяется как ложь. Помнишь, про кукол говорил? Так вот, одна из них находилась не на своем месте, но и не в том положении, если бы она упала или Кирка ее скинула. Пару дней было затишье, а потом как началось. Я докурил сигарету, Рекуто внимательно смотрел на меня, ни на секунду не спуская свой цепкий взор. И что началось? Полтергейст по дому носился? А может, баба твоя мозги тебе начала сверлить? Атмосфера нагнеталась. Нет, каждую ночь мне снились кошмары, все они имели разное начало, я бы даже сказал точку старта, и приводили в одно место, где я встречался с разными существами. И что странно, само место помню с трудом, точнее помнил, все размыто, но детали я уловил четко. Лестница и пустой этаж, углы которого были уставлены восковыми свечами, чуть освещающими помещение. А существа? Этих помню ясно, будто не сон видел, а фильм посмотрел. Поначалу это были люди разной расы и комплектации. Единственное, что их объединяло – черная джинсовая куртка и нож в руке, старый такой, как на заказ сделанный. А через несколько ночей начали и животные сниться, но только необычные, с мутациями разными. Это какими такими? Ненормальными. Мутации по сути своей ненормальны, но то, что я видел, не входит в саму рамку нормальности. Последнее, что я видел, двухметровый паук, который мелкими металлическими иглами по всему телу, имеющий за своими жвальными человеческую челюсть, зубы которого заменены на ржавые гвоздики. Ха, и какого оно? Следователь впервые за все время улыбнулся. Представь, как в твою кожу впиваются мелкие иглы, через которые в тело попадают личинки, и ты их чувствуешь, ощущаешь, что они двигаются, преобразовываются в мелких пауков, ничем не отличающихся от того, что ты видишь перед собой. А старшая особь в это же время сдавливает тебя своими жвалками, отчего твоя грудная клетка лопается как арбуз, вываливая на человеческую челюсть внутренние органы, которые она с удовольствием поедает. Подобное снилось несколько недель подряд, пока я совсем не обмяк. За месяц скинул 15 килограмм, а Вика даже глаз не повела. Приболел, наверное, говорит, предложила к врачам сходить. А еще что-нибудь подозрительное было? Еще бы. Решил подшутить над ней, маску надел деревянную в виде совы и куклу тряпичную в руки взял. Она как в квартиру зашла и увидела меня, со злобы покраснела и начала на меня орать. Мол, ты знаешь, сколько они стоят? Да я тебя убью за них, положи на место, больной ублюдок. Только больным явно был не я.
Слушай, вот ты сейчас рассказываешь про сны, мистику и кошку. Неужели не допер просто выгнать бабу из дома? Выгнать? Ха, умный нашелся. Я много раз пытался это сделать, но всегда происходила какая-то херня, и каждый раз это приносило мне вред, от сломанных костей вплоть до попыток суицида. И знаешь, в чем вся хохма? Всегда выживал, и это только за месяц. И после всех этих мучений ты решил ее убить? Да, решил. За последние травмы меня уже давно уволили, так что времени подготовиться было полно. Да и знаешь, не готовился особо я. Купил нож в магазине напротив дома и ближе к концу рабочего дня направился выжидать Вику. Она вышла из здания и на момент посмотрела в мою сторону, отчего волосы встали дыбом. Нет, она не могла меня заметить. Это было бы слишком странно. Это почему? Машину на прокат взял, стекла тонированные, все дела, даже маску одел на всякий. Я знал, где она обычно ходит, так что собирался все сделать быстро. Там, между Нобелевской и Ленина, есть переулок. Вика по нему всегда ходила, чтобы круг не давать. Там и хотел ее грохнуть, а не получилось. Прошла она этот поворот, вообще все повороты к моему дому прошла. В один момент мы добрались до вот этого места. Я ткнул пальцем фотографии на столе. Там дальше стройка, вот туда она и шла. Я сразу не сообразил, пока мы на последний этаж не поднялись. Тут картина и сложилась. Она ведь в тот вечер в черной джинсовке была, которую я ей купил за неделю до этого. Ой, как она ее просила. Мы поднимались по лестнице, и сейчас я видел еле заметное свечение из дверного проема на последнем этаже, и я знал, от чего они исходят. Тут все и началось. Раздался громкий голос девушки. «Егорушка, заходи, Кирка ждет». Я оцепенел, знал, что меня там ждет. Уже было развернулся, но лестница уперлась в стену, путь мне сучка отрезала, а она, наверное, почувствовала, сразу послышался приближающий топот бабских ног, но я тогда себя уже не контролировал, лишь рука на свету появилась и пальцем к себе поманила, как ноги сами по себе вверх по лестнице понесли прямо в то помещение из снов. И ведь ничего не изменилось. Свечи по углам, Вика посреди комнаты стоит и нож в руке держит. Подбежала ко мне, палец острием проткнула и лезвие кровью обмазала. Тут-то я себя вновь и ощутил. Но было поздно. Тварь этого монстра начала превращаться, нож себе грудь вонзила и руки по сторонам раскинула. Ее туловище упало на землю, обмякло на секунды, а потом в темноте различил, как суставы в обратные стороны выгибаются. Тело ее на паука стало похоже, только две пары ног. Из-под одежды начали показываться небольшие клочки шерсти, и которые вскоре покрыли все тело Вики. Она на момент застыла, и я заметил, как колышется пламя свечей, постепенно затухая. И вот последняя свеча потухла, оставляя меня наедине с неизвестностью. И послышалась ухмылка и медленный топот восьминожек. «Это все?» Следователь встал со стула, останавливая запись диктофона на своем телефоне. «Дальше что было? Куда Жулева пропала?» «Нет, не все. Мою ногу вывернуло в обратную сторону, отчего я упал на землю и рефлекторно закрыл голову руками, в которые уже заходили лезвия ножа, пронизывая плоть до костей. Молодой человек развернул рукав потрепанной куртки, оголяя предплечья, на которых красовались порезы. Я начал орать от боли, пытаясь здоровой ногой угодить Вику, но в темноте я лишь толкал воздух. Удары ножом прекратились, и мою здоровую ногу схватились за щиколотку. Недолго думая, я как можно сильнее ударил чуть левее ноги. Послышался хруст хитина, и меня обдало кислотой, отчего мясо с мизинца на левой руке полностью расплавилось, оставив лишь фаланги костей. Пока подозреваемый пытался как можно аккуратнее снять бинт с руки, следователь размышлял над услышанным. Ему, конечно, было трудно поверить в такой абсурд, но в то же время капитан Рекутов понимал, что каким бы ни был человек психом, навряд ли бы он будет срезать мясо с пальца. «Ты ведь не чувствовал, как жизнь уходит?»
Егор поднял на меня пустые, полные боли глаза, заставляя ответить на поставленный вопрос. Нет, скоро, все скоро будет, и ты, и я, нам обоим скоро придется все это испытать. Мы нашли тело Виктории Жильевой рядом с твоим, ты отрубил ей руку, тебе приходит осознание содеянного. Она не сдохла, куклы ведь целы. Какие, твою мать, куклы? Души ее или жертвы прошлые. Ты не понимаешь, куда влез, и я не понимаю. Только вот мне сидеть под охраной в людном помещении, пусть даже в окружении еще более опасных людей, чем ты, а тебе в открытом поле защищать свою жизнь от того, о чем ты не имеешь ни малейшего понимания. Егор постучал костью мизинца по столу и протянул в мою сторону обе руки. Мне больше нечего сказать, сажай. Эпилог. Из архивов МВД по району города, город и район засекречены. Несколько оперативников отдела выдвинулись с обыском на квартиру к подозреваемому по делу номер 20/19/99. Имена сотрудников: капитан Рекутов ЕГ, сержант Демин АД, старший лейтенант Велин ДВ. Из рапорта капитана Рекутова. После показаний подозреваемого и получения разрешения на обыск квартиры гражданина Савилова ЕА, трое сотрудников, включая меня, выдвинулись на обыск с целью осмотра квартиры на возможные улики, доказывающие вину подозреваемого. Прибыв на адрес улица Зелёва, дом 12, квартира 25, сотрудники полиции поднялись на 5-й этаж 11-этажного дома. Капитан Рекутов достал из кармана небольшой ключ и засунул его в замочную скважину, провернул несколько раз против часовой стрелки. Ну, ребят, пошли. На душе у Евгения Георгиевича скребли кошки, было не по себе после рассказов этого психа. Но даже понимая всю невозможность данной ситуации, внутренний страх было не усмирить. Опытный мент обливался литрами холодного пота. Лейтенант позади него уверенно толкнул дверь. Тут же в нос ударил противный запах гнилой плоти, а по полу лестничной площадки в разные стороны потекли небольшие ручейки крови. Колени капитана затряслись, отчего его подопечным стало не по себе. «Товарищ капитан, вам плохо?» Лейтенант схватил начальника за плечо, ощущая, как ладонь намокла от пота. «Идем», – скомандовал Рекутов, перешагивая порог квартиры и утопая в красной жиже по щиколотку. Сотрудники прошли ванную комнату, в которой лежали обглоданные людские кисти, миновали спальню, заваленную засохшими молочными железами, и зашли в гостиную, пол которой был покрыт тряпичными куклами вплоть до дверной рамы. Капитан потерял дар речи. Несколько сотен кукол, мужчин и женщин, впитывали кровь Егора Савилова, подвешенного за собственные внутренности к люстре и держащего в руках свою любимую кошку. Несколько дней спустя все три сотрудника уволились из отдела по разным причинам. Патологоанатом дал заключение, что тело подозреваемого находилось в квартире примерно 7 дней, что не совпадало с фотографиями с камер наблюдения и показаниями сотрудников полиции, видевших гражданина Савилова позднее. Тело Виктории Жильевой было захоронено родителями на южном кладбище города. Засекречено. Изменено. Через месяц после закрытия дела бывший сотрудник Рекутов ЕГ был найден расчлененным в собственной квартире подле небольшой тряпичной игрушки. Ну что ж, если ты досмотрел этот ролик до конца, то он действительно был для тебя интересен. Прошу тебя потратить еще буквально 20 секунд времени для написания комментария, ведь только твоего мнения или просто смайлика не хватает для продвижения. Кто, как не ты, поможет мне в этом? Предлагаю тебе посмотреть еще какой-то ролик из представленных, а я побежал пилить для тебя новый рассказ. Жму руку тебе, бро, а если ты девочка, то крепко обнимаю. С уважением, твой Андрей.